Слушай, а вот, короче, ну вот если я вот, короче, возьму такую, да, только очень сильно подержанную, за 20-ку возьму? Не знаю, вряд ли. Ну а тогда за сколько я возьму? Тебя как зовут? Ну, Вовка, а чё? Знаешь, Вовка, не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово. Друзья, здорово! В этой серии я расскажу о событиях, которые происходили со мной на протяжении последних 3 месяцев. Я продал свою Audi S8 и Turbo Жигу и на вырученные деньги купил себе другую машину. Так что встречайте Audi A8 в кузове D4, 2011 год на 4.2 моторе. И в этой серии я вам расскажу о основных нюансах владения премиум сегментом, обслужим и поставим на уверенный ход эту Audi A8. Так что, друзья, устраивайтесь поудобнее, а вам я желаю приятного просмотра. Кто давно смотрит канал, видели, что пару роликов назад я выкладывал S8 на продажу. Так вот, машина продалась за несколько дней, и в день, когда должен был приехать покупатель, я очень волновался, выехал попрощаться. На самом деле, эта машина подарила кучу эмоций, очень много с ней воспоминаний, плюс подняла меня на какой-то новый уровень, во-первых, в плане технического развития, ну и, соответственно, прикоснулся впервые к премиум машинам. Ну что, вот и подходит к концу история моей S8. 5 дней провисела, написал человек с Крыма. Вот он выехал, 2 суток на поезде ехал в Вязьму. Через полчаса у нас встреча. Честно говоря, так волнуюсь. Не знаю почему. Может потому что машина была у меня 4 года. За это время в нее вложено кучу сил. Можно сказать, душу вложил. Да и плюс, все это время она радовала, приносила эмоции. Конечно, грустно. Ну что, надо двигаться дальше. Поэтому, надеюсь, попадет в хорошие руки. И машину будут также поддерживать в хорошем состоянии. Может, даже лучше, чем я за ней буду следить. Так что надо прощаться. А мы сейчас разок навалим. Самое интересное было на вокзале. Приехал за 2 минуты до прибытия поезда, на котором должен был приехать покупатель. Паркуюсь, отъезжая назад, понимаю, что отвалился пыльник. Ну, защита двигателя. Открываю багажник, гружу в таком состоянии какой-то эйфории непонятной. Резко из-под капота пар, вытекает антифриз, идет покупатель. Я думаю, ну все, то есть машина не хотела уезжать. Сначала думал, что оторвал что-то снизу вместе с защитой, но загнали машину в гараж, увидели, что сверху оторвался тройник, который шел на печку, быстренько его заменили, залили антифриз, и машина уехала. Следом выставил на продажу свою турбо семерку, помните, да, там на гонки ездили, заряженная, 200 лошадей, короче, семерка вот так по щелчку тоже отлетела за 170 тысяч рублей. В общем, суммарно у меня получилось 850 тысяч, а за сколько я купил эту машину, я вам скажу в конце видео, пускай будет маленькая интрига. Эта А8 стала для меня судьбоносной. В тот день, когда на Q7 стал мотор на трассе, я ее отправил на эвакуаторе в Вязьму, а сам на такси поехал к друзьям. Это не попало в видео, в общем, друзья говорят: Тоха, бери авоську, покатаешься пару месяцев, пока чинишь Q7, захочешь себе оставишь, не захочешь вернешь обратно. И дорога обратно промотивировала меня, машина очень понравилась, в общем, приехал просто быстрее все подсобрать, чтобы все быстренько продать. S8 продал, Жигу продал, и вот казалось бы, да, Q7 сломалась, надо было расстраиваться, но это промотивировало для дальнейших движух. И, как видели в последнем ролике, Q7 эта поломка-то была незначительная. В общем, что не делается, то к лучшему. Что касаемо А8, она в топовой комплектации, у нее есть ночное видение с обнаружением пешеходов и животных. У нее есть радары в бампере, то есть вместо туманок стоят 2 радара с завода. Один работает как радар на адаптивный круиз, и второй это Audi Brake Guard, система предотвращения столкновения. То есть машина сама будет тормозить, если вдруг впереди идущий автомобиль резко стал или какой-то предмет будет на дороге. И, соответственно, мертвые зоны, люк, солнечные батареи, максимальнейшие сидушки с вентиляцией, с массажами, ну и кучу всего. По технической части бывший собственник машину обслуживал, то есть он менял диски тормозные в круг, менял цепи, менял что-то по подвеске, и машина в целом была неплохая. Но она стояла год, и когда я приехал забирать, тачка затроила, подкинули диагностику, 5-й цилиндр, в общем, в попыхах воткнули катушку, я поехал в Вязьму. Утром выхожу, проверить жидкости и пустой бачок гидроусилителя. И на тот момент я еще не понимал, куплю я ее или нет, и решил, чтобы ее не ушатывать, поставить до лучших времен. И когда уже продалась S8 и Жига, я понял, что тачку я забираю, загнали ее на подъемник для проведения осмотра и дефектовки.
Подняли машину на подъемнике, увидели несколько течей. Первая была с теплообменника гидроусилителя, соответственно, туда и вытекла вся жидкость. Вместо заводских обжимок поставили два нормальных хомута, течь ушла и была течь с мотора. Ну, ее, соответственно, я не устранял, она не критичная, то есть там больше запотевания. Видимо, когда меняли цепи, плохо переуплотнили крышки, а, соответственно, чтобы переуплотнить эти крышки, нужно уронить мотор, уронить коробку, все это дело отделить, переуплотнить, собрать, короче, возни немерено. Решил пока оставить это дело как есть. И дальше решил обслужить, стал выбирать фильтра. Был удивлен, что один воздушный фильтр, самый дешманский китайский, стоит 2000 рублей. Их тут два, то есть минимум 4 уже, да. Плюс масляный фильтр стоит 1500, опять же в закупке, опять же Китай. И масло, то есть здесь свои допуски 504, 507, ну как бы и на любом свежем ваговском моторе. Соответственно, самое такое дешманское масло 4000 рублей канистра, а их тут две. То есть сами посчитайте. 6000 фильтра, 8000 масла, итого получается 14, тупо, чтобы сделать мини-ТОшку. Ну и дальше был же нюанс с термостатом. Приценяясь к новому, только оригинал, 30-ку стоит. Начинаю искать бушку, 14, 15, 17. Есть знакомые в аудиоклубе, занимаются ремонтом и разбором таких А8. В общем, им написал, за 7 рублей чисто по-дружески выслали. Все, поставил, все четко. В общем, машину обслужили 31 декабря, Новый год, развожу гостей 1 января, и машина затроила. Расстроенный, 1 января там не салата есть, бегу в гараж, подкидываю диагностику, опять 5-й цилиндр. Думаю, ну все, задиры, свечку закидала маслом, затроила. Выкручиваю свечку, засовываю камеру, задиров нет. Думаю, ладно, хоть тут повезло. Меняю местами катушку, еду кататься на лыжах, выбивает другой цилиндр. Думаю, ну хорошо, хоть катушка. 1 января залажу на Авито, все, наверное, бухают, гуляют, короче, нахожу катушку от Тигуана. Пишу парню, он говорит, приезжай, сейчас тебе отдам, у меня их 2 штуки, любую выбирай, короче, 2000 рублей, катушка залетает, ошибки стираются, машина больше не троит. Конечно, радости не было предела. Кузов Audi почти вся в родной краске, кроме задней правой дверки, переднего правого крыла и переднего бампера. По базе числится 2 незначительных ДТП. Первое в переднюю часть, это крыло, фара, бампер, но фара и крыло не менялись, поэтому ДТП, скорее всего, было несерьезное. И второе по задней части. Когда машину забирал, крышка багажника была подзамята, и видно было, что снимался задний бампер, коряво был собран, я так понимаю, для осмотра скрытых повреждений. Пригласил Коляна, он привез кияночку резиновую, погрели все это дело феном, отрихтовали, в общем, крышку спасли без покрасок. Ну и, соответственно, пересобрали бампер. Фары абсолютно не светили, то есть ходовые были ярче, чем ближний свет фар. В общем, снял фары, увидел, что вывалились лампочки, хотя думал, что уже придется менять линзы, менять стекла, что кучу денег придется в это дело вложить. Купил 2 новых лампы китайские за 4000 рублей, и фары засветили. Поехал сразу к тонировщику, 2000 рублей тонировка со скидкой. И нужно было купить коврики, так как они были тканевые, подранные. Короче, комплект польских ковриков в очень хорошем качестве, сделанных под оригинал, 3000 рублей. После проделанных работ я намотал 3000 километров.
Кстати, тачка без номеров не просто так. Номера сняты, потому что машина снята с учета. И все было хорошо до тех пор, пока из мотора не появился звук. В общем, сами все слышали, звук неприятный, возможно, это попадос на мотор, возможно, это какая-то мелочь. Но я, конечно, знаю причину, а вас я перемещу на 2 месяца назад в гараж, где я это все дело скрыл и диагностировал. В поисках звука разобрал весь мотор, снял моторный щит, добрался до цепок. Цепки реально новые, натяжники оригинальные. Снял даже масляный фильтр, смотрел стружку. Стружки нет, снял ТНВД. Посмотри толкатели целые. Снял клапанки, посмотри, думаю, может задиры какие-нибудь там или рокера заклинившие. Все в порядке, мотор чистейший. Вот на форуме с ребятами пообщался. Вот все, короче, грешат на заслонки, поэтому решил, что собираем и уже катаемся, смотрим. Может, пробуем заслонки поджимать. Ну, я думаю, что дело все-таки не в моторе, так как звук шел больше из развала. Будем надеяться, что это коллектор. Так что погнали собирать. Следующий день. Вчера полдня и сегодня полдня. Ну, короче, целый рабочий день я убил на сборку. Но разбирать было проще. Сейчас будет первый запуск. Пожелайте удачи. Надеюсь, пройдется гладко. Так, попасть бы. Не так много места. Так. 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 Все работает. Я знаю, что на холодную нельзя газовать, сейчас напишите. До 2000 можно. Так, единственное. Потерял вот эту пластмасску от щупа заглушки. Щупа-то здесь нет, подсвистывает походу с нее. Ну что, надо выкатываться, да, тестировать. Сегодня выскочил в трассу, давно далеко не ездил. Предстоит вот такая кругосветка небольшая, там до Москвы, по Подмосковью и обратно. Скучал по дороге, сами знаете, когда хорошая машина кайфовая, хорошая музычка, едешь, свои мысли в голове, в общем. Ну, в общем, хочу вам продемонстрировать вообще работу всех ассистентов в D4. Конечно, очень современная, очень кайфовая машина. Сейчас еду, вот у меня педали вообще не касаюсь их, грубо говоря. Выставил круиз, круиз здесь адаптивный. На круизе 10,8 расход, при скорости 140 вот, где-то 2000 оборотов. Ну и соответственно в круизе 2 радара. Один служит для поддержания скорости, второй это Audi Brake Guard, это система экстренного торможения. То есть если у вас резко машина затормозила или там препятствие какое-то валяется на дороге, машина должна остановиться. И вот сейчас вот в нашей полосе впереди едет машина, ну, с явно меньшей скоростью, чем у нас. Сейчас мы ее вот нагонять начинаем, и машина начинает снижать скорость, поддерживать дистанцию. Ну, я выставил максимально допустимую дистанцию, потому что люблю, когда запас впереди идущих машин. Можно сократить, конечно, ее. И вот она снижает теперь скорость до скорости грузовика. Перестраиваемся. Вот, если это белая машина, едет чуть быстрее. Ну да, сначала чуть быстрее. И снижает скорость. И все, и в скорости потока машина едет. Очень удобно в пробках, особенно когда тоже поставил там круиз 40. Вообще педали не трогаешь, машина сама трогается, сама тормозит. Ну, соответственно, не стоит забывать, да, смотреть все равно по сторонам, мало ли что-то не сработает. Но пока отказов не замечал. Конечно, ассистенты эти крутые. Ну, плюс ночное же здесь есть. Ну, ночное днем не актуально, а ночью вот едешь, когда лоси, не лоси. То есть ты их можешь даже и не заметить вообще, что они есть. Они на обочине будут стоять, а ночник все увидит. И вот сейчас поток ускоряется. Я не нажимаю педали, машина сама едет. Конечно, жалко сейчас, что не получится еще обогнать, показать вам мертвые зоны. Но смысл в том, что мертвые зоны тоже работают.
В общем, вот эти все моменты, конечно, в комплексе. И, кстати, вот расход сразу упал 9,9. Ну, впереди еще и светофор. Так что сейчас, если получится показать вам мертвые зоны, ну, наверное, получится. Сейчас чуть топнем. Ну, это не в пол, так, пол педали где-то. Так, там дальше светофор будет, поэтому скидываем. Так, сейчас работает. Да, вот загорелось. Все, значит, перестраиваться нельзя. Ну, на самом деле, 100 вообще в этой машине не скорость. Ну, добро пожаловать в московские пробки. Через всю Москву проехал, то есть заехал в стороны Можайки. Сейчас вот в Люберцах. Короче, расход поднялся до 11,5. Причем в Москву въехал 10,5 было, при условии, что всю дорогу 140-150 особо не жалея и не экономля. Вот сейчас, короче, включил вот дистроник, то есть это помощь движения в пробках. Педали опять, короче, вообще не трогаю. Просто вот еду на ассистенте, сама ускоряется, сама тормозит, очень удобно. Осталось включить какую-нибудь классическую музыку, массаж, и можно ехать вообще на расслабоне. Так, ну что, будни владельца премиума. В общем, вышел утром, заметил, что заднее левое колесо как-то завалено вовнутрь. Тачка запустилась, включился компрессор, стал прислушиваться вот оттуда, со стороны стойки. Издавался шипящий звук. Короче, травит баллон. Сейчас приехал в гараж все это дело поглядеть. Пока ехал, начали сыпаться ошибки. Ошибки по пневме, по адаптиву, по круизу. Сейчас вам покажу. Так. Вот. Airmatic Visit Workshop. Ну, владельцы Мерсов меня поймут. Короче, по пневмоподвеске, по круизу и по адаптивному свету. Короче, уже приценился. Новая стойка в сборе от 70. И есть конторы в Москве, которые предлагают тупо замену баллона от 14. Так что сейчас загоняем, убеждаемся, что травит реально баллон. Снимаем его и везем в ремонт в Москву. Так, ну компрессор остыл. Пневма вышла из аварии. Слышно, короче, вот что-то как тут все это дело шипит. Вот шипит, в общем, из-под защитного кожуха. С руку подставляешь, чувствуется, что прям воздух травит. То есть вот такая вот ситуация. Так, подпер вместо колеса. Ну, в общем, баллон под замену. Надо снимать стойку. В принципе, здесь один болт. И из салона, я так понимаю, снимается опора. Стойка еще оригинал. В общем, сейчас буду снимать. Так, ну новый день. Сегодня с парнями сгоняли в Одинцово. Поменяли нам пневмоподушку. То есть я ожидал, что будет полностью заменен баллон на новый. Оказывается, что их просто ремонтируют. Я так понимаю, там внутри, короче, меняют резиновую какую-то деталь. И все это собирают на старом баллоне, на старом пыльнике. Даже хомут не поставили. Говорят, ставьте свой. Я просто снял вчера, поглядеть, что там, откуда травит. И вот такая ситуация. Короче, 14 рублей отдал за это все дело. И хотел вам показать, как пришлось разобрать салон. То есть мало того, что сидушки пришлось снять, потолок разобрать, полку заднюю, стойки, обшивки. Короче, кучу всяких деталей ради того, чтобы выкрутить вот эти вот гайки, которые сверху на опоре, грубо говоря. На D3 было все проще, можно было просто отсюда открутить без разбора салона. Ну, в общем, завтра утром все поставлю и выкатимся и зафиналим выпуск. Так, ну баллон на месте, тачку запустил, пневма поднялась, выровнялась, подкинул диагностику, ошибок нет, все четко. И вас, наверное, тревожит два вопроса, да. Первый, это куда делся стук из мотора, и второй, за сколько же я купил эту А8. Давайте по порядку. Звук, который я снимал на видео, он был не постоянный, но, соответственно, меня он очень тревожил. Не дай бог мотор встанет, да, после случая с Q7, как я на трассе встрял, не хотелось попадать. Поэтому первым делом я поехал в гараж и разобрал полдвижка. Ну, понятно, что надо было его полностью снять, там раскидать по гаражу, тогда бы была бы полная картина. Так чисто по верхам пробежался, не увидел я никаких косяков, то есть там новые башмаки, новые цепки, головки чистые, то есть там валы не задранные, все четко. Собираю все обратно, 2 дня я езжу, никаких звуков. На 3-й день появляется цокот. Но тут я уже методом исключения откинул
заслонки, которые стоят в коллекторах, и цокоть пропал. Подкидываю обратно, шланг на управление, звук появляется. Снимаю, звук пропадает. Думаю, вот оно. Начинаю читать. В интернете информации ноль, то есть нету того, что кто-то их менял, удалял, и вообще какой-то информации о этих заслонках. То есть то ли эта машина специфическая, и люди ее не чинят, сами чинят ее чисто в профильных сервисах, то ли они не доезжают до этого пробега. Ну не знаю, в общем, решил я так, что пускай цокает не всегда, главное, что это не мотор, это цокают заслонки, просто ценник, я уже приценился, 150 тысяч на одну, их две это 300. Бэушные есть, одно объявление на Авито по 20-ке, то есть 2 это 40, опять же, неизвестно, цокают они или нет. Но я не готов как бы 40 выкинуть на ветер или там за 300 поставить сюда новые. Конечно, сейчас люди напишут, вот купил такую машину, там типа нужно в деньги вкладывать, обслуживать соответствующим образом, все оригинал ставить. Стойки задние 500 тысяч, 2 оригинальные, то есть каждая по 250 тысяч. Понятно, что я не буду там покупать стойки и заслонки, которые стоят почти как эта машина. Поэтому стойка пошла в ремонт за 14 тысяч рублей, бэушная стоила 20, и опять же неизвестно, сколько бы она прошла. В ремонте сказали, что стойки стоят еще оригинальные, то есть 213 тысяч они прошли. Я считаю, прекрасно. По-хорошему было делать 2, но я не хочу тратить лишние деньги, так как эта машина в скором времени пойдет в продажу. И, соответственно, нет смысла тут вкладываться. Итак, получается, что за эту серию 1070 сложил, при условии, что делал сам. А если бы мы поехали к официалам, да, сказали, давайте нам вкатывайте 2 стойки, новые заслонки, масла, фильтра, там счет на лям бы выставили бы, я похренел бы. Пошел бы кредит, наверное, брать. По стоимости машины забрал я ее за 850, самый низ рынка, плюс были какие-то проблемы, но в принципе они есть там за 800, за 900. И сейчас как бы тачка полностью на ходу, на ней уже съездил 3 или 4 раза в Москву после этих всех проблем с заслонками. И как бы сейчас тачка полностью исправна, поэтому больше серий по ней не будет. И, кстати, вчера ездили за баллоном пневмой, на обратном пути завезли форсунки в Можайск на стенд. В общем, у меня плохие новости, но подробности будут в следующей серии. И на этом моменте, друзья, я заканчиваю, так что до скорых встреч и пока. Осенью сама стану для тебя я желтым листопада, опадая рядом с твоим садом, тихим шелестом шепотал тебе в усладу листопадом, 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 листопадом.